Обращаю внимание на крышку шатуна под дом. Скорее всего, двигатель работал без масла. Вот, прилип вкладыш, начал проворачиваться. Ну, нагрелся капитально, видишь, коленвал сухой. Вот. И оборвало шатун. Вот он, шатун, видно, насквозь пробило. И вот элементы самого. Вот крышка. Вот они, болты. Так, это болт подлиннее. В общем, двигатель пришел в негодность. И мотор заменяем, что? Мотор мы меняем. Миша, то, что переставить. Тестируем свечу накала. Работает.